Всем привет, с вами команда ArtFX. В этом уроке мы разберем, как заанимировать вот такой рисунок. Давайте посмотрим, как выглядит он уже заанимированный, как выглядит готовая композиция. И давайте начнем разбирать все по порядку. Для начала отключим дождь. И вот так изначально выглядел статичный рисунок. И первым делом давайте заанимируем движение облаков. В нашем случае тут каждое облако отдельным слоем нарисовано. Мы можем это вот таким образом увидеть, если каждое по отдельности будем включать. И заанимировать облака — это в принципе тут самая простая часть. Давайте посмотрим, как это делается на примере одного слоя. Выберем какой-нибудь слой с облаком, например, вот этот. И давайте отключим пока что у него анимацию. То есть изначально этот слой находится вот в этом положении. Мы просто открываем его Position. Либо вот так раскрываем вкладку Transform и находим Position, либо просто нажимаем P на клавиатуре. Ставим ключевой кадр на нулевом кадре, переходим на 5-ю секунду и сдвигаем по горизонтали влево. Как-нибудь вот так. И вот такое плавное, медленное движение у нас получилось. И то же самое проделываем со всеми остальными облаками. Их тут, как мы видим, довольно много. И каждое вот так по отдельности анимируем вручную. В принципе, тут ничего сложного нет. Теперь давайте сделаем так, чтобы солнце как бы выглядывало из-за облаков. Точнее, из-за вот этих туч. И сделаем мы как бы такой луч, который пробивается через тучи. Сделаем мы его при помощи стандартных инструментов After Effects, а конкретно при помощи эффекта Lens Flare. Вот он. И нам понадобится создать новый сплошной слой. Даем новый Solid. И добавляем на него эффект Lens Flare. И теперь вот этот черный слой закрыл всю нашу композицию. Но это не беда. Поправляется легко. Выбираем слой и режим наложения у него выбираем Add. Теперь нужно поменять положение этого блика. Выделяем этот эффект и появляется вот эта точка, за которую мы можем перетаскивать сам блик. Перетащим его куда-нибудь вот сюда. И давайте обрежем этот слой, чтобы он появлялся вот здесь, где-то с 3 секунды примерно. И заанимируем у него два параметра. Яркость блика, ставим ключевой кадр, и непрозрачность самого слоя. Для этого выделяем слой, нажимаем на клавиатуре T. Открывается параметр Opacity. Его тоже будем анимировать. Теперь выделяем этот слой и нажимаем на клавиатуре U. Теперь открываются все ключевые кадры. Перетащим вот эти ключевые кадры немного вправо. И ключевой кадр Opacity перетащим немного вперед. Сдвинем на один кадр относительно вот этого. Opacity сделаем 0% изначально. И через кадра 3-4, допустим, это значение станет 100%. И со значением яркости блика делаем то же самое. Изначально это 0%. Примерно через полсекунды, может даже меньше, становится 100%. Смотрим теперь результат. Вот так у нас тучи расходятся в разные стороны, и после этого пробивается солнце вот так. Можно даже сместить немного вот сюда, влево. И смотрим результат. А теперь давайте перейдем к таким более мелким деталям. И для этого улучшим качество предпросмотра и приблизим немного. Конкретно мы сделаем вот эти вот брызги. Вот этот столб со светофором тоже у нас как бы отдельным слоем, даже отдельной композиции. Давайте перейдем в эту композицию. Вот она. То есть тут отдельно нарисованный столб и провода, идущие к нему. И давайте разберем, как сделать брызги. Давайте их отключим. И изначально имеем вот такой рисунок. И
И добавить брызги мы можем несколькими способами. Например, выбрать вот здесь в After Effects инструмент Brush, настроить кисть как нам надо, и на слой с рисунком кликаем 2 раза. И вот здесь уже давайте уменьшим кисть. И вот здесь как-нибудь выберем нужный цвет, естественно, и как-нибудь вот так вот рисуем эти брызги. Здесь, конечно, это делается не очень-то удобно, поэтому можно сделать, как и в нашем вот этом случае, заранее нарисовать брызги в фотошопе, вот таким образом. Там все-таки инструментов побольше, и он более так предназначен для таких целей. Потом просто переносим сюда, в After Effects, этот рисунок и накладываем его вот так поверх. И теперь нам нужно эти брызги заанимировать. А делается анимация этих брызг очень просто. Мы не будем ничего тут сложного придумывать, а просто нарисуем в фотошопе несколько разных вариантов этих брызг. То есть вот таким образом. 3 разные картинки. И просто теперь заанимируем их opacity у всех вот этих 3 слоев. То есть давайте откроем у них opacity. Я уже сразу убавил до 30%, чтобы они были такие полупрозрачные. И теперь осталось их заанимировать. Ставим ключевые кадры. И давайте сразу выделим все ключи. Нажмем правой кнопкой и выберем Toggle Hold Keyframe. И мы выбрали режим Toggle Hold Keyframe, чтобы изменение состояния между ключевыми кадрами происходило мгновенно. То есть сейчас мы это увидим. Давайте настроим значение. Допустим, на нулевом кадре, точнее, у первого слоя будет значение 30%, а у остальных по нулям. Теперь переходим где-то кадра на 3 вперед. У этого слоя уже делаем значение 0%. А здесь делаем 30%. То есть, как мы видим, вот так картинка быстро сменяется. Вот таким образом. И это благодаря режиму Toggle Hold Keyframe. Иначе бы изменение у нас происходило плавно, и это выглядело бы не очень красиво. Теперь давайте перейдем еще кадра на 3 вперед. И значение у второго слоя уже сделаем 0%. И у третьего слоя делаем 30%. То есть вот так 3 разные картинки будет. И они будут сменять друг друга. Теперь давайте перейдем на 9 кадр. И здесь сделаем значение 0. Здесь также поставим еще один ключевой кадр. Тоже 0. И здесь будет 30%. И теперь нам нужно зациклить эту анимацию, чтобы повторялся вот этот цикл бесконечно. Для этого напишем выражение для каждого вот этого слоя. С зажатым альтом нажимаем на таймер и пишем loop out и скобки. Скобки пустые. Теперь давайте скопируем это выражение и вставим для всех остальных слоев. Вот так просто и вполне симпатично получается. Но это еще не все, нужно добавить еще немного блюра над этими брызгами. Его тоже можно нарисовать либо здесь в After Effects всякими подручными инструментами, настроив кисть нужным образом, либо, как и в этом случае, заранее нарисовать в фотошопе. Делается это все абсолютно так же. Анимируем таким же образом opacity. И тоже пишем выражение, чтобы зациклить эту анимацию. И вот такая симпатичная анимация у нас получается.
Как мы видим, эти брызги у нас не только на светофоре, но и вот здесь, в некоторых частях провода, вот здесь, над знаком. В общем, добавляем таких мелких деталей, чтобы было красиво. И теперь перейдем к самой тяжелой части. Она не столько тяжела в реализации, сколько тяжела для рендера. Мы будем создавать вот такие детализированные капли дождя. И делаются эти капли при помощи комбинации двух сторонних эффектов – Particular и Form. Оба эти эффекта распространяются в одном паке Trapcode Suite. И в принципе, чтобы поизучать эти эффекты, можно воспользоваться пробной версией этого пака эффектов. Для ознакомления вполне хватит. И теперь перейдем к созданию дождя. Первым делом нам нужно создать отдельную каплю. Для этого перейдем в новую чистую композицию. Композицию сделаем квадратной и небольшой. Давайте открою настройки этой композиции. Вот такая, 300 на 300 пикселей. И здесь создадим Solid. И на этот Solid добавим эффект Form. Теперь, как мы видим, появилось много вот таких мелких частиц, и нам нужно настроить их расположение. И для этого открываем вкладку Base Form. Параметр Base Form поменяем. Вместо Box выберем Sphere. И теперь настроим размер этой сферы по каждой оси отдельно. По X сделаем 250, по Z 250 и по высоте будет чуть поменьше 150. Вот такой овал должен получиться. Параметр Sphere Layers уменьшим до 1, чтобы была всего одна сфера. И увеличим количество частиц по X и по Y. Сделаем по обоим осям по 250 частиц. Теперь нужно сделать что-то похожее на каплю дождя, которая летит и в полете деформируется. И ее форма постоянно изменяется. И теперь вкладку Base Form можем закрывать и откроем вкладку Particle для настройки частиц. Во-первых, увеличим размер частицы до 3. Уменьшим непрозрачность до 40%. Opacity Random увеличим до 10. Теперь изменим параметр Opacity Over. Сейчас он выключен. Открываем и выбираем Radial. И также сделаем с параметром Set Color. Раскрываем это меню и выбираем Radial. Теперь раскрываем вкладку Color Over. И здесь нам нужно настроить цвет. Выберем готовый пресет. Допустим, вот этот. Поменяем местами цвета. И давайте вместо белого сделаем какой-нибудь такой синий. И сдвинем черный цвет вправо. И также изменим режим наложения. Вместо Normal выберем Screen. И как мы видим, теперь появилось вот такое как бы внутреннее свечение. Теперь эту вкладку мы тоже можем закрыть. И теперь откроем вкладку Fractal Field. Сразу же увеличим параметр Displays примерно на 40 единиц. И как мы видим, форма изменилась. Изменим также параметр Fractal Strength Over. Выберем Radial. То есть, если теперь мы начнем воспроизводить композицию, мы увидим, что вот эта форма деформируется. Но давайте еще немного настроим это движение. Flow X и Flow Y увеличим до 80. Усилим эту деформацию таким образом. И теперь давайте зациклим эту анимацию. Для этого всего лишь нужно поставить галочку Flow Loop и указать Loop Time, то есть через сколько секунд будет повторяться анимация. Давайте сделаем, чтобы анимация повторялась каждые 3 секунды. Воспроизведем. То есть, как мы видим, теперь анимация так бесшовно повторяется.
Давайте цвет сделаем менее ярким. Для этого вернемся во вкладку Particle, Color Over. И вот здесь изменим цвет. Сделаем его более таким темным. Перейдем к следующему этапу создания дождя. То есть вот это мы теперь будем использовать в качестве частицы для эффекта Particular. Но чтобы облегчить и без того тяжелую композицию, мы отрендерим вот этот кусочек видео, вот эти 3 секунды, и уже будем использовать готовый футаж. И после того, как отрендерим вот эту вот одну каплю, мы переходим в новую композицию, помещаем сюда вот этот футаж. У меня уже тут все готово, и осталось добавить на эту каплю несколько эффектов, чтобы настроить цвет. Во-первых, это эффект Tint. У этого эффекта в настройках Amount уменьшаем процентов до 90 где-то. Теперь сюда добавим эффект Levels. И настроим вот эту гистограмму таким образом, чтобы сделать цвет более таким синим. Притом сделать таким темно-синим, чтобы был ближе к серому даже. Вот так будет нормально. И еще немного уменьшим здесь черного цвета при помощи Output Black. Либо увеличим просто вот этот параметр, либо сдвинем вот этот ползунок немного вправо. И теперь для настройки цвета добавим еще один эффект, без которого ни одна практически цветокоррекция не обходится. Это эффект Curves. Здесь нам нужно при помощи вот этого графика RGB сделать темные места темнее, а светлые светлее. Делается это просто. Делаем 2 вот таких изгиба у линии. Вот так. И осталось добавить еще последний эффект. Это Hue Saturation. Вот он находится в разделе Color Correction. Добавляем его. Первым делом давайте Hue, то есть наш оттенок, сдвинем на минус 20 градусов, чтобы сделать эту каплю еще более синий. То есть как сдвигаются цвета, мы можем наблюдать вот здесь. И также Saturation уменьшим на минус 20 примерно. Давайте посмотрим, что получилось. Вот в таком виде мы и будем использовать эту каплю. Теперь выбираем вот этот слой с футажом, нажимаем правой кнопкой и выбираем Precompose. Выбираем Move All Attributes into New Composition и нажимаем ОК. Теперь мы перенесли этот футаж в отдельную композицию. И теперь мы уже можем на основе этого делать дождь. Давайте создадим новый Solid. И на него добавим эффект Particular. Видимость слоя с каплей можем отключить. И теперь давайте настроим эти частицы. Во-первых, настроим эмиттер. Уменьшим количество генерируемых частиц в секунду до 15. И изменим тип эмиттера. Сейчас это точка, мы изменим на box. Посмотрим, как это выглядит. Сейчас частицы движутся хаотично. Нам нужно сделать так, чтобы они были направлены вертикально вниз. Для этого давайте выберем направление. Параметр Direction изменим на Directional. И теперь, изменив один из параметров Rotation, мы можем направить движение в какую-нибудь сторону. Давайте X Rotation уменьшим до минус 90 градусов. Посмотрим теперь. И частицы движутся вниз. И от параметра Direction Spread зависит то, как сильно они будут отклоняться от этого заданного направления. Уменьшим этот параметр до 5.
И также давайте увеличим скорость движения частиц. За это отвечает параметр velocity. Увеличим velocity до 200. И теперь настроим размеры эмиттера. Сейчас у нас эмиттер имеет форму куба, но мы настроим все стороны по отдельности, поэтому давайте выберем X, Y, Z Individual. По оси Z уменьшим до 0, и по оси X увеличим до 1000, и по Y увеличим тоже до 1000. Теперь эту вкладку мы можем закрыть и перейдем к настройке самих частиц. Во-первых, продолжительность жизни частиц увеличим до 10 секунд. И теперь изменим тип частицы. Вместо сферы выберем Textured Polygon. И как мы видим, частицы пропали, потому что не выбрана сама текстура. Поэтому открываем вкладку «Текстуры». И напротив параметра Layer выбираем нашу композицию с каплей. И сейчас нам After Effects выдал вот такую ошибку. А композиция у нас имеет слишком большие размеры. Поэтому давайте перейдем в эту композицию и изменим ее настройки. Сделаем размеры композиции 300 на 300. Теперь возвращаемся сюда. И вот, как мы видим, уже наши настройки применились. Теперь вкладку «Текстура» можно закрывать. И теперь давайте настроим размер. Сейчас он равен 5 единицам, увеличим до 9. И с этими настройками мы тоже закончили. Закрываем вкладку Particle, открываем вкладку Physics. Единственное, что нам здесь нужно, это увеличить гравитацию до 40 единиц, чтобы капли быстрее падали. И теперь эту вкладку можем тоже закрывать. Теперь нужно правильно расположить камеру. Посмотрим на нашу композицию главную. И мы видим, что капли должны падать как бы на камеру. То есть как бы мы смотрим снизу вверх. То есть капли должны лететь на нас. Поэтому создаем здесь новую камеру. Настройки ее не так важны. И теперь выбираем вот этот инструмент, чтобы настроить расположение камеры. Либо просто нажимаем на клавиатуре C. Теперь можем повертеть камерой и расположить ее так, как нам нужно. И когда мы расположим уже нужным нам образом камеру, просмотрим эту композицию. И теперь это можно помещать уже в нашу главную композицию. Давайте включим видимость этого слоя здесь. Посмотрим, как это выглядит. То есть вот таким образом появляются вот эти самые такие основные, самые детализированные капли, которые ближе всего к камере располагаются и которые ближе всего от нее пролетают. Вот так вот мы можем прям разглядеть каждую каплю здесь. И теперь таким же образом нужно создать еще несколько слоев с дождем. Но тут уже принцип понятен. Включим второй слой с дождем. Посмотрим, как это выглядит. Здесь мы создаем все таким же образом. Просто количество частиц в секунду гораздо больше. А в остальном тут все то же самое. Тип частиц такой же. И размер частицы выбран уже поменьше, потому что капли располагаются дальше от камеры. А во всем остальном этот слой повторяет то, что мы уже сделали. Рассмотрим следующий слой с дождем. Давайте, пожалуй, включим только его. Здесь уже частиц гораздо больше. Тут уже 20 тысяч частиц в секунду. Это уже очень много. И этот слой очень сложен для предпросмотра. Здесь уже изменяем настройки эмиттера. Вот его размеры увеличим. А в остальном опять же все то же самое. Частицы такие же. Размер разве что можно сделать еще меньше.
так как этих частиц мы видим очень и очень много. И рассмотрим давайте еще самый последний слой с дождем. Он сделан немного иначе. Давайте пока вот это закроем. Откроем эмиттер и посмотрим, как же он выглядит. То есть мы тут видим вот такие мерцающие частички появляются. При помощи этого слоя мы как бы создаем ощущение таких бликов на каплях дождя. И если до этого мы создавали такие объемные капли дождя, которые меняли свою форму, то здесь уже это просто вот такие мерцающие точки, которые созданы с одной целью, просто создать ощущение бликов на тех самых объемных каплях. Здесь, в принципе, по настройкам эмиттера все понятно, практически все то же самое. И перейдем к настройкам частиц. Вот здесь уже нужно добавить несколько слов об этом. Во-первых, тип частицы — обычная сфера, стандартная. Далее раскрываем вкладку Size over Life. И вот здесь вручную делаем вот такой график. То есть как раз таки благодаря вот этому графику мы добиваемся вот этого эффекта мерцания. То есть благодаря такому графику частицы то появляются, то пропадают. И именно таким образом мы настраиваем размер частиц. Давайте посмотрим теперь на график непрозрачности. Он выглядит попроще, вот таким образом. То есть просто непрозрачность просто возрастает. И эти блики появляются у нас как раз таки тогда, когда появляется луч солнца из-за туч. Специально подгоняем вот эту анимацию под появление солнца, чтобы капли как бы на солнце вот так блестели. Ну и в принципе на этом все, и давайте посмотрим еще раз финальный результат. И на этом все. Не забывайте ставить лайк и подписываться на канал. И до встречи в следующих видео.